Добрый день. В первом бытовом по адресу город Екатеринбург, улица Сибирский тракт 8Н. Очередное пополнение. Сегодня рассмотрим такую стиральную машинку Зануси. Загрузка у нее 3,5 кг и 1000 оборотов, максимальная скорость отжима. Глубина у нее 35 сантиметров. Все программы у нее на русском языке. Все удобно, понятно. Есть отложенная стирка до 8 часов. Ее цена составляет 7350 рублей. Приобрести ее можно в первом бытовом по адресу город Екатеринбург, улица Сибирский тракт 8Н. Всего доброго, до свидания.